О, здравствуйте. Здравствуйте. Вы блогер? Так. О, замечательно. Стрим? Так. Ну, спрашивайте. А вы А ты откуда? Так вы или ты? Как будем? Ты молодой шук тебе на вы обращаться. Откуда? Спрашиваю. Ну, давайте хоть познакомимся для начала. Меня Артем зовут. Я это рада за тебя, что тебя Артур зовут. Я спрашиваю, откуда ты? Ну так у нас диалог не получится. Да он, ты что, не серьезно? Да он и, и так у нас не получится. И так, и ну, так конечно. вряд ли он получится. Не, ну если вы будете хамить, то однозначно нет. Я тебе нахамил. Ну, как бы я считаю, да. Вы даже не представили. Это, это, не хамство. Это моя ну, давайте позиция. Давайте заново начнем. Юлия Копейка с Я живу в Макеевке. Как вас в Это откуда? моя позиция, а не э, хамство. Ага. Позиция, Нет, тем ну, более... Если вы хотите выстроить диалог в форме допроса, то тем у нас более, глядь, Тем более, если ты из Макеевки и поддерживаешь Россию, то я, видишь, моя чуйка меня не подвела. Я правильно сделал. Поговорить мы а можем. А что правильно? Если хочешь, конечно. Ну, давайте хотя бы вы скажете, как мне к вам обращаться. Лариса Ивановна. Лариса, хорошо. А откуда Лариса будет? Ивановна, ты слышал или нет? Ну, вы ко мне Артем. И Я мы договорились на ты. Я или как... Лариса Ивановна, на ты. Хорошо. На ты. Лариса Ивановна, откуда будешь? Можешь на ты. неприятно Все. Все, Ивановна, откуда будешь? Где я живешь? из Винницы. Задумалась, значит, не оттуда. Ну ладно, Оттуда, допустим. оттуда. Да? Да. Ну назовите, три, три улицы в Виннице, не думая. Киевска, Суборна, Вышенька район. Хорошо. Шаеку, 7 и 8, знаете сколько? Я жила. 7 8, скажите, сколько? Что на приколе, конечно, знаю, кто не знает. 56. Ну да. Зачем ты это Отлично. спрашиваешь? Все. Не, ну просто так. Быстро а это, IQ. Это проверил. к чему тут. Ну, я же говорю, быстро IQ проверил. Все, давайте, давайте. проверил. Накидывайте Ой, на вентилятор. Нет. Слушай, IQ. Ну, если ты такой умный, если ты. Какая столица Бразилии, скажи мне. Бразилия, давайте дальше. Сколько в мире, морей? Мы что, вопрос географии? Вы же сказали, что сколько войну. Только океанов, нет. давай полегче. Не знаю, ни одного. Давайте по делу. Ну так зачем ты начал меня спрашивать таблицу умножения? Ну давай все, один я вам вопрос, один вы мне. Все, поехали. Сколько будет 25% от 100? Четыре. Понятно, все. IQ у тебя 120. Все. Самый умный, макеевский чувак. А Слушай, сколько будет? Макеевка. Ну-ну, а сколько будет 25% Так я должна еще сама и ответить, что ли? Ну, проверьте просто. Вы просто тут начали включать что-то. Что? Шо? Проверьте, Все, правильно, сколько молодец. от 100 будет 25%? От 100 25%? Есть калькулятор? <с? Да, от 100 25% сколько будет? Ой, блин, короче, я тебе не скажу. Заду, подумаешь потом. Или проверишь в Гугле, или где-то там в Яндексе проверишь. Так я уже проверил. Ну Ладно, и сколько давай. будет? Я сказал 4%. 4 будет. Да. Нет. Ну, все тогда, молодец. Садись 5. Угу. Э, так что ты это самое? Тебе сколько лет? Ну, давайте. ваши версии Отвечай Угадайте, на вопрос. Сколько тебе лет? В 2014 году сколько тебе было лет? Ну, я ж не на допросе. Давайте, немножко интриги. Слушай, Давай, мне хочется говорить. знать, какой ты был на тот момент, когда Россия оккупировала Макеевку. Ты что, не понимаешь? Я 87-го года. Чему Посчитайте. вопрос, Шоли? Я ж тебе не интересуюсь, мне пофиг, сколько тебе лет. Ивановна, смотрите, ну, я 87-го года. Сразу отвечай, значит. Отвечай сразу на вопросы. Прямой вопрос, прямой ответ. Или идешь тогда за русским а, кораблем? А, да, пожалуйста, ваше Хочешь право. Хочешь за русским кораблем? Скидаться? Израдник израдник ты, ты считаешь mm. себя предателем? Давай с этого начнем. А у вас вышиванка есть? Конечно, обязательно да? и платье, А, плаке, эти? а и три а, а зубы на заднице ну, везде. Везде. Все. Просто не хочу показывать. Везде себе три зуба. что такое? Ты знаешь, что три зубы означает вообще? Я видел на Алиэкспрессе а сейчас роутеры зетка, продаются. А у тебя с, зетка, с, зетка снизу, есть там? на заднице? Зетку прилепил себе на задницу или куда-нибудь? Обязательно. Ну и все. И что? зетку. И, так что, ты твое дело, что хочешь, что и делать. Ты будешь мне рассказывать, что мне делать или что? Я просто А откуда это тебя? Себя поверил, что ли? Что там да, макеев, макеев. Макеевский родничок? Как там вообще? Нормально? А, вы этот? я понял. У вас да, один ты вопрос. Понял, да. Ну так что ты тут сидишь, фраера из себя корчишь? Пришел там Это... русский мир, пришел, спас вас. Путин отзвали или нет? Ты звал Путина? Ну, а у вас что там, а у вас что там Ты Путин отзвал или нет, спрашиваю? Конечно. Ну и что тебе Путин за 10 лет сделал? Расскажи. Победу. Ведет к победе. Какой победе? Это же вы выбрали не ту сторону. А мы правильно выбрали. Какой победе? Чему? Ну то, как что он, он, ну, вы он, шо, вы шо он уничтожил все, все мужское население Донбасса Это победа для тебя? Да что вы, да вы, говорите? Слушай, а, где, а где какая победа? Уже Паша губарим вам глаза открыл, Монтян Татьяна вам глаза открывает, прямой речью говорит. А вы все, а ты самый упоротый, до конца решил. Я, я, да? то, я только соловьева соскоблил. До конца. Слышу, все. А Б ты послушай Б Пашу нам... Губарева, Гиркина послушай. Я... Вот так Гиркин сидит. Он же а же за что Гиргена посадили? Он же столько хорошего сделал, Ну, что знаю. ну за, за то, что войну развязал. Ну, да. да и, и ты тоже будешь Ты тоже разменная монета. Ты еще не понял до этого, до этой поры. Ну а вы что, как там? В вы Европу шо? когда? Мы что, предатели, что Я не знаю. Ну, мы никому не предали. Ну и что? А вы предатели? Вас никто не уважает и не будет уважать. И сами русские вас будут презирать. Запомни это, русские. Русские. Вас не буду считать за своих. Вы для них были вонючими и останетесь. Чего вас это так беспокоит? Я вот не пойму. Не, я хочу просто, как вы чтобы я Что там с родничком? Я хочу просто там... понимать, что ты не на ту лошадку поставил. Да, я... это же мое дело. Это моя мое дело. Так ты не пока. понимаешь, а я зато тебе я хочу объяснить. А что а там Трамп говорит? что а там, там Трамп говорит? Что там Трамп с Трампом, не переживай. Да? Да я ж не переживаю. Как давал а нам что... оружие Байден, так и дает Трампу. А что, в чем проблема? Шо, а чем... а что, что Трамп делает, на вас что не на делал нет. Байден. То же самое все делает. Ивановна, говорю, что, пошлины на вас наложили, а на нас нет? На нас наложили? На нас пошлины там 10%. Процентов. Да, У нас так и было. У нас, для нас ничего не да? поменялось. Для нас ничего я не понял. поменялось. На нет, вас ну, не так, наложили? Ну так что это значит? Что это значит? Что, Трамп этот, русский шпион? Да? Борис Николаевич. Да, Трамп? ты шо? Слышали? Так это за, получается, за Трамп с, с Путиным договорился СВО объявить. Видишь? Ну, не СВО, СВО это не, не Трамп. Так Его же, тогда не было. Трамп же привезли сами. Трамп же Бай, объявил, а подожди, Трамп не наложил пошлины на Россию. Почему? Значит, да, значит он с Путиным не договорился не посчитал, о чем-то, да? Ну, наверное, да. О, так что получается, что вам три года втюхивали э, говно какое-то о том, что вы с Америкой воюете, а оказывается все наоборот? Не, мы с вами с Америкой пока Там не Там договорняк, оказывается, с Америкой. Мы, мы с, НАТ, с, с НАТО и воюем. А Америка, а, Америка же выходит Слушай, из НАТО. Последние десятилетия Америка финансировала, единственная страна, которая финансировала НАТО. Ну, хорошо. А, ша, а сейчас уже все, винтик закручивают. Нет, не Уже сами себя что тебе финансировать. такое финансировать. А так, таксист. Кто тебе такое я сказал? С таксистом ехал. Просто думаю, странный, немножко наивный. Ему надо понять. Долго понимает, но он поймет. Ты не слышал сегодня да. выступление Рубио и этого Рюте? Это Нет, я сегодня не Рюте, Расскажите. генсек НАТО и Рубио, этот трамповский, этот, короче, а, да, это голова. только не сегодня, это, это вчера. Слышал, что сказал, что Украина, короче, нет силы Украины воевать. Слышал, слышал такое, да? Нет, ты ошибаешься. Наоборот, сейчас, сейчас, сейчас найду Наоборот, новость. Рюте сказ... я тебе могу сказать, вот дословно, что сказал Рюта, что сказал Рубио, если тебе интересно. Если ты мне поверишь. Ну, что ты не очень так. Ну, да, давай, давай. Я, я проверю. Вы говорите. Ну, Рюте, слушай. Что сказал Рюта? Он отметил Рюте, что Россия должна осознать, что любые попытки агрессии будут обречены на провал благодаря сильной защите Украины. Это генсек НАТО. Понятно? Так да, что да, да. Мне, попад... мне попадалась новость, а даже, по-моему, на украинском отметил, ресурсе. отметил, что поступление американской помощи и разведданных в Украину продолжаются в обычном режиме. Он также подчеркнул, что оснований говорить, что США выходит из формата Рамштайн, нет. Ага, так, понял. а теперь Трамп, значит, что говорит э, Трамп этот Рубио, госсекретарь США Марк Рубио заявил, что россияне хорошо знают позицию Америки относительно желания положить конец войне, и вскоре все узнают. Серьезно ли они настроены на достижение настоящего мира? Или это? Затягивание времени. Если это тактика промедления, то президент в этом не заинтересован. Если это затягивание времени, то президент Трамп не попадется в ловушку бесконечных переговоров о переговорах, сказал он. Рубио также отметил, что если россияне начнут новую военную кампанию, тогда мы поймем, что мир их не интересует. Так что. Шо... Вот такие справы. Так Понимаешь? что победа, в общем, скоро, да, у вас. Так что не надейтесь зря. Это, знаешь, ты должен понимать, что это такая политическая игра. Да, много, конечно, непонятно, непонятно чего, но. Но. Я на твоем месте, как говорится, не надеялась на то, что Россия победит. Так что улучшай, пакуй чемоданы и готовься. А как, а как она может проиграть? А ну, она расстроится сценарий, при котором Россия... Проиграла. всегда... Про... Слушай. Агрессор в долгую всегда проигрывает. Если бы okay. Россия могла победить, она уже давно бы победила. Если ей не дают победить, значит уже не дадут. Понимаешь? А как, а как побеждать собраетесь? Мы? Да. мы? Нам не надо побеждать, мы держимся и ждем. Я, Когда не, вот так просто ругалина, что вот эта вся путинская шайка посыпется, понимаешь, вот эти, как, как карточный домик, все посыпется и все. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну так а сколько еще держаться? Сколько сил еще держаться есть? Есть силы. Наоборот, все только, как говорится, начинается самое интересное. Я только что с одним, перед вами с одним ТЦКшником разговаривал. Знаете, сколько они получают? Вообще, как у них работает вот эта система ТЦК? Хотите, расскажу? Ты лучше вот бы прям подумал, горячих... как работает система, а аналогичная в Российской Федерации. Что ты сейчас думаешь а о, о ТЦК? Для... Сейчас вы мне расскажете, как в России. Я вот с ТЦКшником говорю разговаривал. А Говорит, ты уверен, что он ТЦКшник? Давай с этого начнем. А? Ты уверен, что он ТЦКшник? Да, да ко корочки показывал даже. Что он? Говорит, показывал? А ладно, мне... Ну блин, какая то это? М ну, короче, он в теме. Да. Он в теме. С Харькова. Ну, да давайте, я вам расскажу свою версию. Я выз... Ну, ну давай, все давай, распадь, <риспаль>. может, вы все-таки поближе в Украине. Может, подпустим. вы знаете, что. Давай, давай, давай. 5 тысяч гривен ему платят, 15 человек их работает. И вот сколько он наловит, столько он и получает. Ну, и что? Так? Или я ошибаюсь? И, что? и что? Он ну, что? мне просто интересно. Он ловит, он выполняет приказ военного руководства. Так. Я среди, думал просто, что у них В Связи с мобилизацией объявленной в связи с нападением Российской Федерации с Агрессией. Что? Иван что он ты у, хочешь. у вас... можно говорить? отправляет, ловит людей куда? В Россию. В Африку, в Америку умирать за территорию нет. Ройну, согласно конституции Украины, обязан защищать каждый. Каждый человек должен стоять во время военного положения военнообязанный на учете. Вот они этим занимаются в стране во время военного положения и за Россию у нас вынуждены вот этим, вот этим люди заниматься. Чего ты, что ты хочешь осудить? Что? Люди занимаются а он... тем, чем нужно заниматься во время военного положения. А в России нет военного положения, но точно так же отправляют людей, неизвестно по какому закону и по какому праву. Ролик смотрел только что: как ТЦК, ну, парень молодой, везет коляску с ребенком, едет, едет, а камера снимает сверху стоит. Подъезжает бусик ТЦК, хватает его, в бусик закинут. Слушай, тебе показать, как, по-моему, даже в твоей Макеевке ловят и отправляют. Ловили, и ловят до сих пор. Показать? Это было один месяц. Когда это было? Один месяц, с 2014 года вас первых всех отправили. Где ваши все герои ДНР? Захарченко, Моторола, Гиви, эм, Дрема, э, потом и кто там еще? Там много, их человек 10. Где они все? Герои ДНР. Ну, это сейчас, такого сейчас нет. Где сейчас они? Я контракт. тебя спрашиваю: где они? Где ну, погибли, они? наверное? И всех пустили в расход, ФСБшники. Понимаешь? А Ты они не понимаешь, что ДНР, так званый, ага. Донецк, понимаешь, Донецкая и Луганская область это черная дыра которая была Леополь. нужна для того, чтобы гнать в Украину технику, чтобы Украина не видела ни одного спокойного дня. Ты понимаешь, а что, что этими, вы никому не нужны? С, с, с киборгами, которые аэропорт защищали, они, где -то, где -то. киборги у себя дома, это они защитники да. родины. Леополь. Азов тоже у себя дома. А Те, где они? У кого их? дома? Там вроде сидели их там. У кого Азов побили? дома были? Ну, просились вы вытянуть. А с долг задавали присягу какой стране? Где они находились? Когда Россия пришла, оккупант. Да, я его знаю, кому Гитлеру они давали присягу. А, а Гитлеру? Что а Гитлер жив, Или, жил, или что сатане. Гитлер Или жил? сатане. сатане? Я, я сатане? Не знаю, кому ну, а и что они? Дали сатане эту самую присягу и пошли убивать людей, что ли? Вы не видели, как эти они азорцы, стояли Зеленского на защите своей родины, пока россияне не пришли, не начали бомбить мирный Мариуполь? Как ты относишься к тому, что твоя да, твоя да, да, успокойся? Масло. Как ты относишься к тому? Я тебе сейчас видео покажу, как у тебя людей тоже ловят. Таяша, э, да не знаю. Ну так зачем слушай, ты мне да рассказываешь? Я, я по улице Украина не хожу. хотела этого, мы не хотели этого, мы тут не виноваты не хотели... ни в чем. А кто на майдане прыгал? Прыгала на Майдане, а что сказать, Майдан? если россияне ну, сейчас вон три года прыгают с арматом этим воздушным и кричат на Вашингтон, то что теперь надо американцам сеять нахуй или что? Но Трамп, по-моему, так не считает. Ну, Это потому, что, мы что мы Трамп так не такой же, поверил кому а ну, Путину? Понятно. Ты веришь Украинцы Путину, который у меня Вот нация. у меня сидят русские на стриме. Они не верят Путину. Ага. Они презирают его ненавидят. А ты да, в Украине жил, поверил какому-то лживому деду, который убивал россиян. У... Ты же вообще знаешь, что Украина это центр? 1909 года он твоих убивает своих русских. А, ты, а у -у -у. ты думаешь, он тебя спасет. Ты знаешь вообще, что Украина это центр галактики? Вот смотри, Знаю, Украина знай, это центр знай, Европы. Знай. Европа а где это центр Ольбиня? мира, это где? а мир это центр вселенной. Да. Вот То у, у вас в Донинске, точно так же, вот у меня есть видео, точно так же, угу. женщина снимает и показывает, как ловят и сажают, вот смотри, бут, э, бутификация, только это у вас, даже по-моему в Макеике. А да, это вообще, да это вот, вот тут, прям под домом а я поймал. ну ты что, ага. смотри. Люди вооруженные выбирают мужиков отправляют на узор. Да. А, а слушай, вы-то предатели, вы предатели, вас пускают в расход, Ивановы, понимаешь, потому что мы нахер никому сама, не хоть, нужны. Сама хоть веришь ну, это, в это? это? ваши, это ваши, с вашей, с Донецка, по-моему, даже ты... с Макеевки. Макеевка это же рядом сама, там. Я говорю, сама а веришь А ты веришь? А ты веришь в те видео, которые ты бред, мне сейчас бред, тут комментируешь? Бред, бред, бред. А то и бред значит, что ты мне говоришь И что дальше? Докажи, что это не бред Если ты не веришь в эти видео да чем, чем Почему должна нравится, верить так. твоим словам? Я тебе тоже говорю, что бред Что дальше? Засняли эти видео, показываю для вас а Ты задумайся Три года Россия топчется на Донбассе Уничтожает в щебенку твой родной Донбасс А ты еще после этого веришь им, этим сволочам Вот сейчас они в Кривой Рог опять по мирняку Опять десятки погибших просто, как они по твоем пляже Зугрес, как бомбили, как они бомбили ваши маршрутки с минометов, а потом сами же себя полили на своем же телевидении, рассказывали сказки. А ты продолжаешь верить, да? Ты продолжаешь Путину верить. Ох, и дурак. Я а. знаю, что этот 80% украинцев вообще хотят, чтобы война продолжалась, а остальные 20% живут в Украине. Слушай, мы понимаем одно. Мы эту войну не начинали, что мы можем хотеть ее. Хочет тот, кто а что начинал. Ее? А что... Слышь, Ивановна, а кто, кто Януковича э, отстранил от власти? А, кто... а зачем тебе Янукович? Как зачем? Да, зачем ну, ладно, тебе? Да, он был хороший президент. Давай, давай с другого края заедем. Подожди подожди подожди, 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 подожди. Хороший президент был Янукович или нет? Ну, можно сказать, одно время, да. Ну, ну он, по крайней мере, лучше, чем все предыдущие. Давай так. У вас каждый последующий президент все хуже и хуже. Подожди, вот, подожди, вот... подожди. Не, не хуже, не да. хуже. Причем тут президент? Ага. Путин у нас страх, кто президент. Он захватил Крым, при Яннике, потом там был исполняющий обязанности Турчинов, потом а Порох. Что, крымчане думают, Война по продолжилась. Этому поводу? При Порохе и при Зеленском продолжается. Причем ага. тут президенты Украины? Ты что, не понимаешь, что дело не в президента? Россия готовилась к этой войне десятилетиями. И вы просто, как говорится, использовали вас, Донбасс просто повелся на эту херню. Что ты несешь вообще? Россия ведет захватническую войну, которая она, вот эту политику свою ведет не впервые, не в Украине, не, пер, не первая жертва. Во-вторых, это самое, Янукович плохой был президент, его надо было вообще выгнать. Но ебался, Путин его, знаешь, зачем забрал? Потому что он дохуя. Его надо было устранить не нам, а Путину. Путин его изолировал от Украины, потому что он боялся, что Янукович рот откроет и выдаст всю, как говорится, базу. Так кто а... майдан устроил в Киеве, Путин? Кто устроил? Конечно, Путин. А что ты не понял до, до этой пары еще? А кто? А кто? Скажи, поставлял вот этих. А кто? А их... кричал? Кто провокации мои... мои... устраивал на майдане? Кто поставлял вот этих а антимайдановцев-тетушек? Кто платил им деньги, автобусом привозил на майдан? Кто? Так Майдан или антимайдан? Антимайдан Кто это приводит, Зачем Россия оплачивала Янукович, а Янукович это пешка была Путина, зачем они оплачивали целые автобусы, которые поддерживали Януковича и антимайданов, китушки, которые лезли в драки на Майдане. А потом Янукович отдал приказ Беркуту, да. э, с этим самым, ну, стрелкам, специ, специальным стрелкам, профессионалам, которые Людей на Майдане. 100 человек больше mm. убили людей. Зачем? 19-20. Ты, ты смотрела заявление Януковича? Что он говорит? Что он говорил? Ну, ты не слышала, когда что он решила? в Ростове что давал? именно? Он много чего говорил. Что именно? Что его с, как отстранили от власти в результате вооруженного? В результате вооруженного захвата власти. Да что ты несешь? Он в Ростове, давай, когда чё он, чё он чё... уже убежал из Украины, он в Ростове дал интервью и сказал, что меня никто не, у... не отстранял, никто меня импичить мне не объявлял. Я до сих пор законный легитимный президент. Он это говорил? Говорил я, что вот, он легитимный так президент. Ну, так что ты, ну, ты? Он сказал, что в результате вооруженного эм, переворота, ну, его лишили власти. Нет, а, он сказал, сказала... что его никто не отстранял, что он легитимный президент. Сейчас, сейчас, сейчас я найду это интервью. Слушай, Янукович мог вернуться назад, он был президентом до мая месяца 2014 -го года. Успокойся своим уже Янукович. Если кому он Да переворот... пусть Россия угу. поставит его президентом ДНР ЛНР. Чего не поставил? Ибательский президент и политик. Чего Путин его не поставил, блядь, губернатором ДНР, а какого-то Пушлина поставил? Это ж такой прекрасный политик. Где они эти все регионалы хваленые, где они? Почему они не занимают ни одну, э, ни одну вот эту вакантную такую должность? Почему им Путин ничего не предоставил? Он всех их изолировал практически. Один Азаров там что-то вякает. А Янукович вообще где он? Ты знаешь, что Путин убил сына Януковича? Знаешь это или нет? Это кто тебе сказал? Это все знают. Он убил сына а Януковича. А кто все? Где, где можно почитать? Везде, возьми, бей в Google или в Яндекс, я куда угодно хочешь. Я Россия убила сына Януковича. А... Одного сына убила, а один вроде бы живой остался. Янукович, где мы его не видим? Во-вторых, слушай сюда. Я каждый день слушаю его здесь, ну не каждый день, но часто. От Донбасса, от Крымчан. Что? На 14 год пришла Россия. Украине такая была нищета. Дорог не было, парков не было, садиков не было. Хоть Путин пришел, все отстроил нам. Так получается, Янки, даже дорог и парков вам не строил. Что ж вы за ним плачете, я не могу понять, уже 10 Валерий, лет. А что ты мне хочешь доказать? Как в России жить плохо? Зачем тебе Януковичу? Ты о нем до сих пор вспоминаешь. Он плохой был президент. Он вам не строил Это дорог. Не Януковича. строил парков, садиков. Путин пришел, вам все построил. Зачем вы угу. за Януковичем жалеете? Правильно сделали, что а Януковича кто, а кто свергли? А кто за ним жалеет? Ты я тут сидишь, сказал, что... Янукович, Я Януковича свергли. Правильно сделали. Он Слышь, вам не строил правда. даже дорог. Зачем вам такой президент? Пошел нахуй ваш Я говорю, что вашего Януковича отстранили незаконно. Законно. Можешь... Закон. его никто не отстранял. Каким документом его отстранили? Он сам. Нам ну, написали, устранил. что он самоустранился. устранился. Да, Это согласно ну, вот какой есть, букве Конституции? Есть документ, который да. закон, который вынесла Верховная Рада, документ а -а -а. подтверждение. Там а ты написано... знаешь вообще, как, как по каким Кто написал, что ему может... там устранили? Кто где написано такое? Нигде, только пропаганда кремлевская пытается устранить. Захотели, устранили вам какое дело? Россия тут при чем? Слова. Слышишь? Ты, наверное, подожди, подожди. Даже если бы устранили. Даже если бы устранили. Так, тихо. Даже если бы устранили, какое дело России до этого? Это внутренние проблемы Украины. Разве это причина бомбить и убивать украинцев, захватывать территории? Это причина, я тебя спрашиваю. Когда в России в 93 году Ельцин захватил э, Белый Дон, бомбил на танках, то это нормально было? О, слился, блядь, клоун. Додик, блядь, тупорылый. Короче, ты, шо, сливаешься, Артёмка, ты, ты что, сливаешься, Додик? Артемка, ты сливаешься? Смотри, Ивановна, давай, чтобы у нас был диалог, ты не Какой будешь говорить диалог? со мной параллель. Какой диалог? Ты мне тут и Соловьева давай. не переказывай. Я это слышу ну, три года. Документ так закончу, есть. Махни. Документ есть. Артемка, блядь, сливается. А. Короче, Артемка, Все? смотри сюда. Иди вот сюда. И я тебе скажу давай. так давай, Ски готовь, скипай, чемоданы. готовь чемоданы. Готовь чемоданы. Укра... Донец будет, и Макеевка будет в составе Украины, даже не сомневайся. Посмотришь.